Это, по-моему, один из лучших результатов по Украине, где там больше 70%. В 11 округе у нас победил представитель объединенной оппозиции Волбатькина Пани Салейко. В 13 округе у предварительным данным тоже уверенно лидирует представитель ВОБАТИВСИН Николай Федеральчук. В четырнадцатом округе, по последним данным, которые на ЦВК вывешены, сменился лидер. Теперь лидирует, правда, с очень незначительным отрывом, но пока лидирует а, Мельничук, тоже представитель Батьковщины. В пятнадцатом округе не произошло никаких сенсаций, и уже ночью а, нам сказали представители, скажем, конкурента, о том, что они провели параллельный подсчет голосов, и по их параллельному подсчету голосов они, скажем, признали уже, пока еще так кстати Знали поражение, сказали, что да, Джига набрал там на несколько больше. В 16 округе ну, тоже была такая достаточно напряженная борьба. Поскольку голоса разделились, то есть э, Македон набрал вот, в Могилеве, в Могилевском районе, вот, в Тамашполе он выиграл. И только, скажем, был неимоверным напряжением сил в Крыжополе и в Ямполе представители а, самых летних победила. Ну, в 17 округе не произошло сенсации. Уверенно победил Григорий Николаевич да, Болотный. Ну, Сначала Он был там убеженцем, теперь уже, я так понимаю, он пользуется поддержкой всех оппозиционных сил и области. Не, не всех <сcurrence> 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 Ну, я говорил оппозиционных. Возможно, вы просто Но еще не знаете. Я оппозиционный.